главный тренер баскетбольного клуба Черкасский Мап Максим Михельсон, форвард Александр Кольченко. Александр, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Комментарий, знаете, как игра была такая решающая, можно сказать, что игра уровня плей-офф. Мы, наверное, не выдержали этой конкуренции. В каких-то моментах позволили не просто играть более агрессивно не заставил себя ждать, они убежали, пару легких очков забили. Я думаю, что игра была интересна и для болельщиков, и для игроков обоих команд, потому что не каждая игра в нашем чемпионате приходит на, на таком уровне. Эмоционально накала болельщики под, под эту игру немножко так э, дали огня, можно сказать, и нам. Спасибо нашим болельщикам, спасибо Днепропетровским болельщикам. Заставляли команды, обе команды бежать вперед и на секунду не останавливаться. Ну, для нас турнир закончился, делаем выводы, работы над ошибками, и через пять дней у нас будет возможность исправиться, сыграть немножко по-другому. Спасибо. Спасибо. Всем пожалуйста, есть что добавить? Да, ну, во-первых, поздравляю Днепропетровск с заслуженной победой. Сегодня они были сильнее, сегодня они были сильнее в плане прежде всего в, в ментальном плане, они смогли выдержать вот эти вот 40 минут игры на, на высочайшем уровне да, защиты, жесткости, агрессии. Мы в какие-то моменты все-таки дали вот эти вот слабинки. Там буквально короткие отрезки были, там, где Днепропетров забил свободные броски, имел вообще возможность бросить свободные броски. Они их реализовали, потому что сегодня не так много их было. Вот. В свою очередь мы во второй половине особенно разыграли несколько комбинаций, разыграли их доверного, разыграли со свободным игроком либо под кольцом, либо на трехочковых. К сожалению, эти мячи не забили. Вот. Удачи желаю Днепропетровску в финале четырех. У них сейчас отличный состав, отличная игра. Я думаю, что они могут побороться за, за титул. Пару слов по игре ваших новичков. Игорь Бояркин, Бояркин сегодня сыграл чуть больше, чем Дима Тихонов, поскольку провел с нами три тренировки. Дима Тихонов вчера только подъехал с нами, провел полуторачасовую тренировку предыгровую. Вот В целом, Игорь, то, что он получил, то время, которое я ему дал, я считаю, что он, ну, у меня к нему претензий никаких нет. Как бы можно было, может быть, где-то и больше его использовать, но ну, уже, наверное. Где-то не рискнул, знаете, все-таки есть какие-то, пусть там даже, да, там где-то нам не хватало первого номера в организации, но есть какие-то наработанные связки, такая игра, да, не на жизнь, а на смерть была, да, на выбывание, как бы. Я думаю, что вот те 15 минут, которые он получил, Игорь отыграл отлично. Дима тоже, у меня к нему претензий нет. То, насколько он был информирован, да, перед этой игрой, он всю свою работу выполнил. Сейчас, я надеюсь, что в ближайшее время ребята адаптируются. И... Уже в пятницу команда сыграет в рамках чемпионата Суперлиги. Что бы вы в первую очередь хотели изменить в игре своей команды, именно в матче с Днепром? Я в бы хотел, чтобы в пятницу был здоров Андрей Гальмичен, потому что он сегодня играл с температурой, кстати сегодня как настоящий капитан, нашел силы в себе выйти, хотя в первой половине там были отрезки, где я его выпускал, он через минуту просил замену, вот, потому что знал прекрасно, что много чего сделали под него, но так и получилось, он там даже за 22 минуты проатаковал 11 раз, потому что много было связочек под него. К сожалению, он и всю эту неделю а, был такой на грани болезни, и сегодня совсем как бы все обострилось. Поэтому очень надеюсь, что в пятницу он поправится и сможет нам помочь больше, чем мог сегодня. Вот именно чисто физически. А так все остальное, конечно, изменим. Изменим некоторые моменты, которые, с которыми сегодня столкнулись, прежде всего в нападении, потому что по защите мы пропустили 66 очков. Там было буквально несколько ошибок, которые нужно будет почистить. Вот. А больше нужно изменить по нападению. Спасибо. Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Денис Журавлев, форвард Дмитрий Глебов. Дмитрий, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Ну, хотел бы поблагодарить за теплый прием болельщиков, которые перед игрой поздравили. И это было очень приятно. Ну, а по игре могу сказать, что 60 очков пропустить – это очень хороший показатель. В защите достаточно. Были, понятно, что ошибки. Без ошибок никуда. Но мы выиграли подбор. Хотя очень тяжело было бороться с черкасами. Они на нашем ште больше подобрали. И у них было достаточно много вторых шансов. Команда росла. И они доминировали в этом компоненте. Но мы смогли сделать задел. И оторваться. И потом контролировали ход игры. Хотя в концовке где-то пару неправильных решений было. Но мы добились положительного результата, вышли в финал четырех. Ваше личное ощущение от первого матча в майке Днепра? прекрасно, что лучше всего начинать с победы, вы сами понимаете. И я понимал, что очень ответственный матч, решающий судьбу, который одни из задач борьба и за титул, за кубок. поэтому накал страстей, конечно, непередаваемые эмоции, полный зал. Приятно было играть. Спасибо. Денис Павлович, пожалуйста. Да, да. да. Спасибо. Скоро увидимся. Аккуратно. Ну, то, что черкассы будут навязывать нам физическую борьбу, это было заметно нам и в последней игре с ними у них дома. Команда большая, крупногабаритная, и, конечно, останавливать их под кольцом стоит невероятных усилий. Да, нам это, наверное, стоило некоторым, стоило травм, каких-то каких, -то, каких -то ударов и по лицу, и по, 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 корпусу. То есть и синяков у ребят осталось предостаточно, но в конечном счете мы сумели, э, сумели остановить команду Черкас именно в том, что ее преимущество под кольцом. Есть, и плохой процент, команда команды Черкас и, и мало мало атаки с кольца на, на том на чем они строили игру нам частично удалось остановить не нрав не понравилось то что очень много потерь и потерь и как бы неумышленных не форсированных никто никуда не заставлял выбрасывать нас мячи и мы все равно это сделали ну, можно списать это может быть на какое-то большое времени время на площадке То есть я думаю что ребята устали и и голова перестала правильно работать ну, пару слов об игре новичков команд э -э неплохо нам помог в защите Дм дмитрий глебов вот пару хороших его перехватов э -э несколько подборов которые почему-то не написаны но неважно не и -э здорово помог Анатолий Шундель в прессинге, то есть когда Черкасы начали нас прессинговать, он несколько раз взял на себя инициативу, очень хорошо вывел мяч и очень хорошо им распорядился. Я думаю, что это именно те игроки, которые нам нужны. Спасибо.